Hello friends, my name is Ksenia and we are learning Russian. Today is an unusual lesson. I am doing it for the first time. This lesson is especially important for those who can't speak Russian or can speak very little Russian. I wonder if it will work for you or not. Today I have a book, Russian Fairy Tales, Русские сказки. Русские сказки, Russian fairy tales, and I want to read you one fairy tale in Russian, and I wonder if you will understand this. Of course, I will prompt you some words, but still not all of them. Why I think that you understand this? I think our brain is a perfect computer, and the brain is able to restore missing information. So I think you can just listen. Maybe you will not understand each word exactly, but you are able to get the whole picture, the whole story of the fairy tale. Let's try to do this, and you will write me in comments whether it worked or not. If it does work, I will do it again and again. If it doesn't work, I will improve it and still will do it again and again. Now I will read you some foreword in this book. It is in English. Our today fairy tale is called Лиса и журавль, a fox and a crane, and some foreword. Tales about animals are the oldest in origin. Their heroes are usually endowed with one characteristic feature. The fox is always cunning and clever. The rooster is self-assured and harebrained. And the wolf is stupid and greedy. The animals talk and behave exactly like people. Their life and relationships are a copy of those of humans. So let's read our fairy tale, Лиса и журавль, a fox and a crane. So you just sit comfortable, relax and listen. You will understand everything. It's easy. Russian language is easy. You know everything. You are smart, clever and can speak Russian. Лиса и журавль, a fox and a crane. Лиса и журавль. Подружилась однажды лиса с журавлем. Подружилась, get friends. Однажды, once. Подружилась однажды лиса с журавлем и пригласила его к себе в гости. Пригласила, invited. В гости, visit. Подружилась однажды лиса с журавлем и пригласила его к себе в гости. She says, приходи, дорогой, ко мне в гости. Come, dear, дорогой, dear. Приходи, дорогой, ко мне в гости. Я вкусный обед приготовлю. Tasty dinner. Я вкусный обед приготовлю. Will cook. Угощу тебя. I will give you a treat. Приходи, дорогой, ко мне в гости. Я вкусный обед приготовлю. Угощу тебя. Журавль согласился. Agreed. Журавль согласился и пошел к лисе в гости. Пришел он к лисе, а лиса наварила манной каши. Наварила, cook a lot, манной каши, semolina gruel. Пришел он к лисе, а лиса наварила манной каши, положила на мелкую тарелку, flat plate, тарелка, plate, положила на мелкую тарелку, поставила тарелку на стол, on the table. И угощает журавля.
Лиса наварила манной каши, положила на мелкую тарелку, поставила тарелку на стол и угощает журавля. Ешь, Ит, ешь, дорогой гость, сама приготовила, сама myself. Ешь, дорогой гость, сама приготовила. Журавль хлоп-хлоп своим длинным носом по тарелке, хлоп-хлоп, a kind of knock-knock, своим длинным носом, long beak, по тарелке стучал-стучал, knock-knock, а в рот ничего не попадает, в рот mouth, ничего, nothing. Журавль своим длинным носом по тарелке стучал-стучал, а в рот ничего не попадает. А лиса в это время лижет и лижет языком кашу. Licking with her tongue. Лижет, licking, лижет и лижет языком кашу. Так всю кашу и съела, всю all. Каша, porridge, porridge, semolina. Так всю кашу и съела, Ed. Съела кашу и говорит, she says. Не сердись, дорогой, don't be angry. Не сердись, дорогой, больше нечем тебя угостить. Nothing else to treat you. Не сердись, дорогой, больше нечем тебя угостить. Crane says, спасибо, thank you. Спасибо, лиса, и за это. Теперь ты ко мне приходи в гости. You to me. Теперь ты ко мне приходи в гости. Now we will have the word окрошка. I will read you what it means. Cold kvass soup with finely cropped vegetables and boiled meat. На другой день, next day, пришла лиса к журавлю. А журавль приготовил окрошку, налил ее в высокий кувшин с узким горлышком, a jug with narrow neck, налил ее в высокий кувшин с узким горлышком, поставил на стол и говорит, says, ешь, дорогая лиса, не стесняйся, don't be shy. Лиса ходит вокруг кувшина, around jug. Лиса ходит вокруг кувшина и справа, и слева, right, left. А достать окрошку не может, can't get. Не лезет голова в кувшин. А журавль клюет, клюет своим длинным носом. Так все и съел. Журавль пек-пек, клюет-клюет, а журавль клюет-клюет своим длинным носом. Так все и съел. Съел и говорит, не сердись, дорогая, больше нечем мне тебя угостить. Рассердилась лиса, got angry. Думала, что наестся на целую неделю, а домой ушла голодная, hungry. С той поры, since that, с той поры не дружат, no friendship. С той поры не дружат больше лиса с журавлем. С той поры дружба у них врозь. Now let's read again all the fairy tale, only Russian. Лиса и журавль. Подружилась однажды лиса с журавлем и пригласила его к себе в гости. Приходи, дорогой, ко мне в гости. Я вкусный обед приготовлю, угощу тебя. Журавль согласился и пошел к лисе в гости. Пришел он к лисе. А лиса наварила манной каши, положила на мелкую тарелку,
поставила тарелку на стол и угощает журавля. Ешь, дорогой гость, сама готовила. Журавль хлоп-хлоп своим длинным носом по тарелке, стучал-стучал, а в рот ничего не попадает. А лиса в это время лижет и лижет языком кашу. Так всю кашу и съела. Съела кашу и говорит: «Не сердись, дорогой, больше нечем тебя угостить». «Спасибо, лиса, и за это. Теперь ты приходи ко мне в гости». На другой день пришла лиса к журавлю, а журавль приготовил окрошку. Налил ее в высокий кувшин с узким горлышком, поставил на стол и говорит: «Ешь, дорогая лиса, не стесняйся». Лиса ходит вокруг кувшина и справа, и слева, а достать окрошку не может. Не лезет голова в кувшин. А журавль клюет и клюет своим длинным носом. Так все и съел. Съел и говорит: «Не сердись, дорогая, больше нечем тебя угостить». Рассердилась лиса. Думала, что наестся на целую неделю, а домой пошла голодная. С той поры не дружат больше лиса с журавлем. С той поры дружба у них врозь. So, I hope you understand everything, at least the general idea. Please write me in comment whether you understand it or not. See you in my next lessons. Let's learn Russian and make friends. Давайте учить русский и дружить. Пока!